Здравствуйте, дорогие рукодельницы! На сегодняшнем уроке мы будем делать с вами ручку для нашего самовара. Я вот одну ручку сделала, вот так у меня получилось, такая ручечка. Вот сейчас с вами вместе будем делать вторую ручку. Для этого нам понадобятся подготовленные трубочки. Трубочки у меня увлажненные, будем плести влажными, чтобы ничего нигде не ломалось. Далее нам понадобится флористическая проволока. Вы можете взять любую другую проволоку, которая хорошо гнется и сохраняет форму. У меня, по-моему, 7 миллиметров, 0,7 миллиметров ее толщина, длина ее 40 сантиметров. Нам понадобится две таких проволочки. Мы делаем сразу следующее. Мы сгибаем эту проволочку пополам и кусачками откусываем половинку. То есть нам надо будет 4 проволочки по 20 сантиметров. Вот, у меня кусачки не очень хорошие. Я вот таким образом сгибала, и они у меня поломались. Вот. Вот, нам понадобится 4 таких отрезка по 20 сантиметров. Мы будем их вставлять вот сюда, вот в трубочки, чтобы у нас наша ручка держала форму. Вот сюда. Так, далее нам понадобится шпажка. Шпажку мы будем вставлять в ручку, чтобы ручка у нас тоже была плотненькая, чтобы сохраняла форму. В принципе, можно этого не делать, так как спиральное плетение само по себе хорошо держит форму. Ну, так как я предполагаю, что у меня в самоварчике будут лежать какие-то вещи, я буду его поднимать, поэтому он станет потяжелее, и я решила вот понадежнее сделать. И вставила сюда шпажечку. Шпажка у меня, я отломала кусочек от нее длиной 9,5 сантиметров. То есть два кусочка. Один кусочек я уже истратила, второй кусочек сейчас будем с вами оплетать. Для плетения ручки мы берем 3 трубочки. 2 из них мы кладем крест-накрест. Третью мы кладем широким концом вот сюда, вот между двумя этими трубочками. Таким образом. Здесь можно немножко сплющить. И начинаем оплетать по спирали. Смотрите, как мы плетем. Берем вот эту рабочую трубочку и кладем ее вот над этой трубочкой, над первой, и на вторую. Вот таким образом. Потом мы ставим в серединку нашу шпажку и оплетаем ее. Теперь берем вот эту трубочку, на которую мы положили сейчас рабочую трубочку. Кладем ее поверх. Потом берем следующую. Смотрите, вот мы ее положили, эту трубочку, на первую и на вторую. Вот так, на 2 трубочки. Потом берем ту, которая у нас вторая, и кладем ее по кругу опять на 2 трубочки. Вот так. Теперь берем эту трубочку и опять кладем на 2. Опять берем вот эту, которая у нас в серединке получается, и кладем на 2. И вот таким образом мы оплетаем нашу шпажечку. Шпажку мы ставим еще для того, чтобы у нас плетение было ровненьким, чтобы оно не расходилось, не становилось шире или уже. И вот таким образом мы плетем до конца нашей шпажечки. Такое плетение называется спиральным. Наращиваем трубочки. Трубочки старайтесь наращивать, чтобы у вас место стыка не приходилось вот здесь на изгиб. Чтобы место стыка было вот здесь, вот, когда трубочка ложится прямо. То есть вот в этом месте где-то старайтесь, чтобы она наращивалась. Наращиваем трубочки и продолжаем до конца. Вот так вот у нас получается. Доплетаем до конца палочки. Итак, вот я проплела, у меня получилась ручечка. Вот кончик шпажечки торчит. Я тут не стала уже наращивать трубочки, так как заканчиваю. И смотрите, последний виточек мы делаем, вот чтобы спрятать кончик шпажки нашей, мы кладем не вот так вот трубочку, как мы должны были положить, да, ее, если бы продолжали плести, а прячем ее вот сюда, вот под эту петелечку. То есть мы ее вот так должны положить, чтобы закрыть кончик нашей шпажки. Можно спицей сделать вот здесь небольшую петелечку, побольше дырочку, и сюда подсунуть кончик нашей трубочки. Так. Сейчас все притянется, вот так это будет выглядеть. Вот так.
Вот так. И теперь просто кончики торчащие, так оторвался, просто кончики обрезаем, торчащие вот эти. Берем и под корень их срезаем. Если вы обрезали и видите, что у вас вот здесь вот сильно видно, видите, вот белый край у меня видно, трубочки, можно просто взять кисточкой и аккуратно морилкой здесь подкрасить под цвет трубочек. Тогда не будет бросаться в глаза вот этот вот белый кончик. Вот таким образом у нас получилась ручка. Теперь берем наши проволочки, берем еще 2 трубочки, и нам нужно в трубочке вставить проволочку нашу. Берем и вставляем. Лучше делать это с широкого кончика. Проволочка должна быть ровненькая. И вставляем, вот я вставляю еще туда подальше. Смотрите, вот кончик немножечко у меня даже помнется, ничего страшного. То есть, чтобы проволочка не торчала. Вот смотрите, докуда я вставила. Вот до сюда, видите, вот здесь у меня начинается проволочка. Обрезаю немножко кончик, то есть не до конца, чтобы не торчал. Где-то вот сантиметр оставляем вот так вот, чтобы оставалась мягкая трубочка. И здесь нащупываем, где у нас заканчивается наша проволочка. И где-то полсантиметра, сантиметр оставляем и обрезаем. То же самое делаем со второй проволочкой. Тоже берем трубочку, вставляем ее, проволоку в трубочку и обрезаем, чтобы у нас были 2 одинаковых трубочки. Вот так обрезаем. Так, у нас получилось 2 одинаковых трубочки, в которые вставлены проволочки. Теперь мы должны их вставить в наш самоварчик. Итак, смотрите, мы берем спицу или ножнички и вставляем наши проволочки. Нам нужно вставить сюда вот в плетение. Делаем это следующим образом. Я решила вставлять под 2 трубочки, хотела под 4 вставить. Если у вас не очень плотное плетение, лучше ставить, конечно же, под 4 трубочки. Но так как у меня очень плотное, я не смогла трубочку подсунуть под 4 трубочки, под 4 рядочка, поэтому я подсовываю под 2 рядочка. Смотрите, я беру спицы и прям вот проделываю дырочку, ну то есть не повреждая плетение, проделываем такую вот ячеечку для того, чтобы вставить сюда проволочку. Берем нашу проволочку и вставляем рядом со спицей. Вот у меня, видите, вот очень плотно. Я лучше возьму, наверное, сейчас даже ножнички. Ножничками будет надежнее. То есть прям расширить. Можно отверточкой это делать. Аккуратно только постарайтесь не повредить рядом лежащие трубочки. Это самый сложный момент для меня, потому что у меня плетение очень плотное получается. Это может быть даже и недостаток небольшой. Вот, просовываем. Так, и теперь нам нужно отмерить середину нашей трубочки. Меряем, у меня получилось 22 сантиметра, значит 11 сантиметров это середина. И середина у нас должна приходиться вот сюда на низ. То есть вот, смотрите, видите, я померила, вот 11 сантиметров, это вот то место, где выходит нижняя часть трубочки. И загибаем ее в этом месте вот так вот наверх. То есть у нас вверху должны получиться примерно одинаковые кончики. То же самое проделываем рядышком. У меня получилось, что вот моя ручка, то есть где-то 6 стоечек. Раз, два, три, четыре, пять, 6. Вот на 6-й стоечке я вставляю еще 2 трубочки. Точно так же. Не буду вам показывать сейчас, потому что такой мучительный у меня процесс. Ну, я думаю, вы поняли. Подставляем ножнички. Сейчас, может быть, быстро получится. Вот, да, получилось, ура. Подсовываем трубочку. Отмеряем 11 сантиметров. И загибаем. Вот так получилось. Теперь смотрите, что мы делаем далее. Вот та трубочка, которая у нас сзади получилась, которая сверху выходит, я ее немножко внутрь
вывожу, а та, которая на лице, она немножко сюда смотрит. То есть они будут вот так вот лежать друг рядом с другом. Берем нашу ручечку, сейчас, чтобы вам видно было хорошо, вот так подставляем, примеряем примерно, чтобы была серединка. И начинаем загибать одновременно сразу две ручки. То есть прям на нашу ручку берем и загибаем наши трубочки. Пальчиками хорошенечко. Старайтесь, чтобы у вас кончики трубочек не вылезли наружу. Можно немножко по очереди, потому что неудобно. Можно помощника какого-нибудь позвать, чтобы он вам помог. Потому что самой, может быть, одной рукой будет не очень удобно. И вот так вот подгибаем кончики, чтобы они плотно обхватывали нашу ручку. Вот так. Смотрите, чтобы высота была одинаковая. Так, тут у меня немножко перекосилось. Вот так, то есть чуть над вот моей беленькая вставочка получилась. Видите? Вот вроде бы на одном расстоянии. Сейчас я еще без этого посмотрю. Чтобы были одинаковые ручки. Здесь вот, смотрите, нужно аккуратно, чтобы кончики спрятались под трубочки. Вот здесь, чтобы они не торчали, кончики трубочек. Можно их подклеить там клеем, но мы когда будем грунтовать, они там у нас сами должны зафиксироваться. Вот. Таким образом мы делаем ручки для нашего самоварчика. Такие ручки получились. Так, теперь мы будем делать с вами вот такие крышечки, шишечки для выхода пара на крышке нашей. Я посмотрела несколько вариантов, мне понравился больше всего вот такой вариант из трубочек. Конечно же, можно сделать из дерева все эти элементы, да, если у вас есть какой-то рукодельник рядом, который может вам вырезать из дерева вот эти шишечки, ручки, краник, конечно же, воспользуйтесь, попросите, чтобы вам сделали, потому что с деревом смотрится намного симпатичнее. Ну, так как я думаю, что не у всех есть рядом человек, который может это сделать, поэтому я предлагаю сделать из трубочек. Вот смотрите, я решила сделать вот такие шишечки. Одну я сделала, вторую я сейчас вам покажу, как я это делала. Для этого мы берем 4 трубочки, кладем их крест-накрест. 2 трубочки, крест-накрест. И третью трубочку подкладываем вот сюда вот между ними, чтобы кончик спрятался прям вот ровно между ними. Берем этой третьей трубочкой и начинаем плести по спирали. Точно так же, как мы плели ручки, только здесь у нас не будет немножечко другая тактика. Смотрите, эту трубочку мы кладем вот сюда, потом берем эту, кладем сюда. И смотрите, мы начинаем потихонечку, то есть сначала мы кладем так же, как мы клали, когда плели ручку. Первый ряд проходим просто, да, вот друг на друга кладем. А второй ряд мы начинаем немножечко расширять. То есть, смотрите, мы кладем трубочку не вот так, не прям на узелочек, а чуть-чуть вот от себя, от центра. Вот чуть-чуть от центра. Опять кладем вот не прям на узелочек, а чуть от центра. Вот сюда положите. Загибаем опять вот не прям на узелок, а чуть от центра. Вот. Таким образом мы будем делать расширение. Вот смотрите, как получается. Видите, получается такая, ну, мало проплели, но такая вот немножко здесь уже, а тут расширяется она к краям. Так, ну важно примерять к той нашей шишечке. Давайте теперь диаметр у меня уже совпадает. Теперь я пару рядочек, один, наверное, пройду. Буду класть ровно на узелочки. То есть кладу ровно на узелочки трубочку, чтобы сейчас у меня получился ровный рядок. Вот на узелочек ровно. На узелочек ровно.
Вот. И теперь идем на сужение. Чтобы идти на сужение, мы кладем не на узелочек, не шире, а чуть ближе к центру. Вот таким образом. Чуть ближе к центру положили и оплели. Опять чуть ближе к центру и оплели. Сейчас наращу трубочки и продолжу. Так, это нарастила и продолжаем. Чуть ближе к центру. И сходим на нет. То есть прям вот совсем закругляем. К центру выводим. Вот такая вот шишечка у нас получилась. Так, и теперь смотрите, что мы делаем. Заканчиваем мы следующим образом. Мы берем нашу шишечку. Так, берем наши трубочки все и выводим их сюда вот вниз. 4 трубочки выводим вниз, одну трубочку оставляем. И одной этой трубочкой просто оплетаем. Делаем несколько виточков вот так вот вокруг ножки. То есть делаем ножку. Раз, два. И так вот смотрите. Так, я сделала 3 виточка. В последнем виточке мы подклеим трубочку, чтобы потом у нас ничего не распустилось. То есть вот здесь берем клеем, прям немножечко смазываем, где последний виточек. И можно прищепочкой прицепить и подождать, пока высохнет клей, для того, чтобы потом у нас не раскрутилось. То есть прищепочкой берем, прям зацепливаем и ждем, пока клей схватится. Буквально несколько, 1-2 минутки ждем, пока схватится клей. Так, теперь смотрите, клей схватился. Мы берем ножничками, отрезаем все наши трубочки, вот эти, которые торчат, прям под корень. И здесь оставляем где-то 1-1,5 сантиметра, обрезаем под острым углом. Вот этой пипочкой мы будем сейчас ее крепить к нашей крышечке. Находим место, куда мы будем крепить нашу шишечку. Так, сейчас я найду вот сюда. Берем спицей вот сюда вот сейчас я ее буду вставлять. То есть делаю дырочку, так же как мы с вами вставляли ручки. Теперь я делаю дырочку для того, чтобы вставить сюда эту шишечку. Кончик вот этот, который мы обрезали, смазываем клеем чуть-чуть. И вот этот вот, то, что мы обрезали с вами, тоже клеем смазываем, чтобы она хорошо встала у нас на крышечке. И берем и вот сюда вот в эту ячеечку подсовываем нашу таким образом. Так, у меня тут подрасклеилось немножко. Вот. И можно подержать несколько секунд, подождать, пока приклеится хорошо к крышечке клей. То есть здесь желательно все-таки быстрым клеем, не ПВА. И подождать несколько секунд, пока клей схватится. Итак, вот приклеила я, схватилась у меня моя пипочка. И вот такие вот шишечки для выхода пара у меня получились на моей крышечке. Вот здесь самое главное постараться сплести вот эти вот сами штучки одинаковыми. У меня вот прям чуть-чуть отличается, это поуже чуть получилось, но если прям приглядываться и придираться, так вроде бы одинаковые. Вот так вот такие шишечки у нас получились. Итак, теперь нам осталось сделать только краник для нашего самовара. Смотрите, краник я буду плести тоже спиральным плетением. Вы можете посмотреть, если вы хотите вот такой толщины сделать, как ручки мы делали, то для основы берете шпажечку, плетете по шпажке. Я хочу сделать чуть-чуть пошире краник, поэтому я возьму карандаш и буду плести по карандашу. Принцип плетения тот же самый, что и здесь. Единственное, потом мы карандашик вытащим из нашей формы и будем ее сгибать, чтобы краник у нас был согнутый. То есть берем точно так же 2 трубочки, подкладываем 3-ю, ставим наш карандашик и оплетаем по спирали.
плетем по спирали, точно так же, как мы плели с вами на ручках. Не буду показывать. Плетем достаточно длинную, ну, наверное, сантиметров тоже 10-11, где-то так и будет у нас это заготовочка для краника. Плетем где-то сантиметров 10-11 такого вот спиральным плетением. Вот, пошире получится у нас оно немножко. Итак, я вот проплела 10 сантиметров, получилась у меня такая трубочка. Вытаскиваем карандашик и заканчиваем плетение тоже так же, как мы заканчивали перед этим. То есть трубочку кладем вот сюда вот в гнездышко прячем. Немножко можно расширить спицей, себе помочь в предыдущем ряде. И кончик прячем. Вот таким образом. Вот так. Но трубочки пока что не обрезаем. Теперь смотрите, нам нужно сделать краник, то есть у нас должен быть он согнут. Для того, чтобы согнуть, вы можете ставить сюда внутрь проволочку и проволочкой согнуть, помочь себе. А можно просто согнуть его под углом, вот так, без всякого, без проволочки. Единственное, нам нужно будет с вами его потом прогрунтовать. Ну вот если вы сейчас его вот так свернете, он у вас, в принципе, форму сохранит. Вот смотрите, видите, я свернула его пополам. И вот так форма у меня уже сохранилась. Потом, когда мы прогрунтуем ее, она дополнительно еще хорошо схватится и уже будет сохранять форму. Теперь вот эти кончики мы пока что оставляем. И с помощью них мы будем сейчас прикреплять наш краник к самовару. Итак, девочки, вот смотрите, я нашла серединку между двумя ручками, да, то есть нам надо найти серединочку нашу. Вот ставила сюда трубочку, чтобы вот сюда, вот между двумя этими стойками у меня как раз находится серединка. Одну трубочку я все-таки решила обрезать здесь, смотрите. Ту, которую вот мы подсовывали с вами, ее можно под корень прямо обрезать. Вот таким образом. Вот, а эти 4 трубочки, ими мы будем сейчас крепить наш краник. Как мы будем это делать? Я сейчас вам объясню принцип. Показать я вам, наверное, ну, одну только покажу, потому что мне будет неудобно это делать. Смотрите, вот мы приставляем наш краник, смотрим, как он у нас будет в то место, в котором он будет крепиться, да, ну, чуть повыше я его вот так сюда прикреплю. И смотрите, теперь нам нужно наши кончики спрятать в плетение. Каким образом мы будем это делать? Я предлагаю их обрезать где-то вот по сантиметру под острым углом. Давайте одну покажу. Берем вот эту вот стоечку, ой, трубочку, и под острым углом ее обрезаем. И смотрите, примеряем к самоварчику. И теперь нам нужно этот уголочек спрятать в плетение. То есть вот сюда вот под плетение, вот сюда, получается, под эту петелечку он у нас попадает, его подсунуть. Можно под 2 трубочки, если получится. Вот таким образом. Сейчас вот сюда вот я его подсуну. Наверное, лучше все-таки под 2. Вот. Можно и капельку клея капнуть на кончик. Так, каплю клея. И сюда вот в это окошечко подсовываем наш кончик. Вот таким образом. Раз. И подсунули. Так. Теперь прячем остальные кончики точно так же. То есть теперь уже мы его не высовываем отсюда. Все, здесь он у нас зафиксировался. И остальные кончики прячем точно так же. То есть вот этот кончик я сейчас обрежу, спрячу его сюда, вот под эту петелечку, вот сюда, вот туда, вот вдоль стоечки подсуну. Вот сюда. Вот эту трубочку я вот сюда спрячу. Сюда будет проще прятать, потому что, видите, здесь у нас широкое плетение. Сюда спрячу. И это тоже вот сюда куда-то спрячу. То есть принцип, я думаю, понятен. Нам сейчас все кончики надо вот спрятать в плетение. Таким образом мы наш краник на самоварчике зафиксируем. Ну, сейчас попробую вместе с вами это сделать. Если не получится, то тогда выключу камеру и обрезаем. Делаем дырочку.
чуть-чуть клея. И прячем кончик. Можно спицей себе помочь или ножничками туда. Так я иногда делаю кончик, прям как щипцами, ножничками захватываю и туда прячу. Вот. Так, и вот эти два. Так, откуда у меня там выпало. Так, и вот эти два будет попроще немножко спрятать. Тут можно даже подлиннее обрезать. Опять же клей немножко. Вот, если у вас так не получится прикрепить, как я показываю, то вы можете сделать эти кончики, вывести наизнанку, и на изнанке там их просто подклеить. Но я хочу, чтобы у меня на изнанке было все аккуратно, чтобы тоже ничего нигде не торчало, поэтому я делаю так, как я вам показываю. Ну, в принципе, можно их просто наизнанку проткнуть, как бы насквозь, туда вот между трубочками вывести, и на изнанке их просто там аккуратно подклеить. Вот, вот так я прикрепила краник, и практически здесь ничего не видно, как он у нас прикреплен. Итак, девочки, смотрите, я обрезала свой краник, мне показалось, он слишком большой, я вот здесь вот отрезала целых 2,5 сантиметра. Вот, поэтому не нужно 10 сантиметров, нужно на краник где-то 7, максимум 8 сантиметров, чтобы он не был таким огромным, как у меня получился. И я сделала вот такую вот завитушечку для краника. Я взяла полосочку длиной 25 сантиметров, согнула ее пополам и накрутила на спицу 2 таких вот завитушки. Вот здесь между собой я их склеила и вот здесь склеила. Вот. И сейчас я их прикреплю к кранику. Прикреплю следующим образом. Берем трубочку. Можно просто их приклеить, но вот я пробовала просто приклеить, у меня почему-то клей не держится. Я сейчас сделаю такую шпилечку небольшую. И клеем, и этой шпилькой я дополнительно закреплю. От трубочки отрезаем где-то вот такой отрезочек небольшой. Сгибаем пополам его. То есть у нас будет вот так шпилька как бы вставляться в наш краник, и сверху будет вот эта штучка приделана. Смотрите, давайте вставим нашу шпилечку сначала. То есть прям вот между плетением в 2 местах делаем такую петелечку. Вот смотрите, такая петелечка получилась. Сюда мы вставляем наш краник. Вот так. И петельку эту притягиваем до конца. То есть вставляем до конца. Можно сделать ее еще поменьше, потому что, чтобы она насквозь не проникала. Еще меньше я отрезала. Кончики можно подклеить клеем, чтобы она уже потом никуда не выскочила. Опять вставляем. Вставляем нашу в петельку и притягиваем вот так. Потом это все дополнительно скрепится. Так, вот так. Не видно вам, наверное, было. Вот так получилось, смотрите. Вот, видите? Петелечка эта, и она придерживает ручку. Потом, когда мы грунтовкой все покроем, это еще дополнительно все у нас склеится. Вот такой вот краник у меня получился. Вот, и наш самоварчик уже готов. Осталось только его прогрунтовать и покрыть лаком. Смотрите, такой вот самоварчик у нас получился. Крышечка у меня тут неровно сидит.
Вот так. Вот домашним заданием вашим будет сделать ручки, сделать шишечки на крышке и сделать краник к вашему самовару. Да, еще забыла сказать, вот смотрите, если у вас здесь получится не очень аккуратно, вот когда вы вставляли краник, да, то вы можете взять еще дополнительно трубочку рабочую, и вот здесь вот просто у основания трубочкой, ну, только нужно, чтобы она была увлажненная, увлажненной трубочкой вот так вот несколько раз обмотать и обклеить, то есть, чтобы не было вот этого здесь перехода видно сильно. У меня вроде бы более-менее аккуратно получилось, поэтому я не буду это делать. Ну, имейте в виду, что можно вот в этом месте намотать трубочку и просто ее потом подклеить, чтобы спрятать, если у вас какие-то там есть косячки некрасивые. Вот. Домашним заданием вашим будет сплести шишечки, сплести ручки, прикрепить и сделать краник к самовару.